Всем привет, я новая блогерша, ну как сказать блогерша, я буду снимать Ark Survival Evolved в мобильной версии. Я не начала снимать сначала, то есть с самого начала, когда у меня был только первый уровень, потому что мне эта идея почему-то в голову не пришла. Но вот сейчас, когда у меня 52 уровень, мне почему-то эта идея забрела в голову. Ну ладно, допустим, я буду снимать, как я буду развиваться, и вне записи я буду заниматься фармом, крафтом и так далее. Вот. Сейчас в данный момент у меня 52 уровень, я переехала, у меня уже есть некоторые животные, у меня есть гриль, то есть, ну, так сказать, у меня есть все. Ну как все? Ну, что-то более-менее. Я уже развиваюсь потихонечку, у меня почти 52 уровень, у меня уже есть электрогенератор. Ну, некоторые из животных приручены, не все, конечно, но что-то более-менее. У меня есть стайка волков для защиты. Вот еще один. И насчет уровней. У меня максимальный уровень на всех животных стоит 150, поэтому максимальный уровень животного у меня 150. Вот. Ну, у меня животные все невысокого уровня. Ну, не знаю. Я бы не сказала, что прям топчики все, но что-то более-менее. Аргентависы у меня вообще не топовые. Я их приучила для того, чтобы на них летать на вулкан за железом. Вот. А так, в принципе... все. Я буду снимать, как варить киблы. Ну и много всякое такое, очень полезное для тех, кто играет в Ark Survival Evolved, как в мобильной, так и компьютерной версии. Я буду снимать, со временем буду сама учиться, снимать, учиться и так далее. Буду вам показывать что-то. Вот. Ну а так, в принципе, все, что я хотела сказать, я сейчас сказала. Так, в принципе, все. Следующее видео выйдет попозже. Я что-нибудь... Короче, следующее видео будет чуть-чуть попозже.